Нагим явился я на свет, и в смерть уйду нагим. А через сколько-нибудь лет я место дам другим. Когда ж покину этот мир и перейду в другой, не нужен будет мне мундир, пред Богом я ногой. Ему видна моя душа через любой доспех. Пусть за душою ни гроша, я жил счастливей всех. Я зря себе не портил кровь, давно решен вопрос. Я дружбу знал, я знал любовь, хвала тебе, Христос. Мне слава, деньги, вещи, власть не жгли огонь в груди. Живи над ним, решил я, сласть, а после уходи. Душа уйдет за жизни край, раздевшись догола. Готов я в ад, готов и в рай. За все, Господь, хвала. Не дай мне, Боже, жизнь, как всем, прожить. Окончив ее в сытости и лени, не дай дрожащих старости коленей, не дай друзей и близких позабыть. Не дай, Господь, коль всемогущий ты, ослепнуть благодушие духовно и жить беспечно в этом мире, словно нет больше боли, страха, нищеты. Не дай, Господь, бездушного лица, не дай скоропалительных решений, не дай в людей стрелять, словно в мишени, не дай в друзья мне, Боже, подлеца. А если ты решил и быть в войне, ракет и бомб ужасной круговерти, стенанием, страданием и смерти, не дай, Господь, остаться в стороне. Безысходность глыбой черной опустилась мне на плечи. Пролетел, как миг, мажорный день. Настал минорный вечер. А ведь помнишь, словно зельем мы друг другом упивались. Кончен пир, теперь похмелье, не хранили, доигрались. Словно судно из-за течи утонуло чувство. Знаешь, чудно ли, что гаснут свечи, если сам их задуваешь? Помоги мне, святой Лео. Дождливое серое небо уныло глядит в мои окна. Мне надо бы выйти за хлебом, но очень не хочется мокнуть. Читаю из Дмона Растана, разнежась в любимом халате. Ах, вовсе не стану с дивана, а хлеба до завтра мне хватит. Ночной кошмар, луна, окно и призрачные блики. Склонился призрак надо мной, большой и страннолики.
я без движения лежу, дерет мороз по коже, и в страхе на него гляжу. О, как мы с ним похожи! А он дыханием леденит, как обдувает ядом, садится на кровать, сидит, парализует взглядом. Не шевельнуться мне, не встать, шепчу ему, уйди же. Он начинает хохотать и придвигаться ближе, и тянет к горлу моему, он руки в синих венах. Но что-то раскололо тьму, и он исчез мгновенно. А я проснулся. Тишина. Один в пустой квартире. Кошмар исчез. Окно. Луна. Без 24. Дума о смерти, случившаяся 28 июня 83 года, 2 часа ночи. Который день я сам не свой, все мысль мне душу вложит. Мы все когда-нибудь того, и я, наверное, тоже. Как ни крути, а все равно я сыграю в ящик, как вымерший давным-давно поля азовский ящик. От этого работать лень, и все дела забыть. Ведь я в один прекрасный день отброшу прочь копыта. Я чувствую, пришла весна. Пусть в рощах гола, ветрами вновь принесена проблема пола. И снегом хоть заметены в саду дорожки, проблемой пола уж больны коты и кошки. На их беспечный глядя быт, мораль и нравы, скажу, отбросив ложный стыд, да, кошки правы. Философию фэншуя в обстановку приношу я. Пусть не удивляет вас, что в гостиной унитаз. Резче есть контрактские двари унитаза и рояля. И на цвет ты только глянь, настоящий инь и янь. В русском был на днях музей, где последний день Помпеи, где войны апофеоз, где Сарьян и Мартирос. В общем, нахера нахренячено много всякой всячины. Побывал и в Эрмитаже. Там сплошные эпатажи. То павлин раздвинет хвост, то маньяк изгадит холст, то смотритель, гнусный гад, спит, стырит ценный экспонат. Только в лавре благодать, черви землю шевелять, жрут артиста, жрут поэта. Им червям нас начхать на это. Отвернув свой лик от солнца, мирно дремлет шар земной. Там, где жопа, там японцы, там, где морда, ты со мной. Жизнь, как обычно, норовила
дать по затылку кирпичом. А ты весь вечер говорила, и, как обычно, ни о чем. Твои слова вползали в уши, в мозгу извилины дробя. Я 5 часов сидел и слушал. Тебя, опять тебя. Жара, воскресенье, народищу тысячи. А мне это словно 1000 Голгоф. Сижу в электричке, зажатый в толпище, еду фонтаны смотреть в Петергоф. Вливаются в парк толпищи эти, встречи с прекрасным бесконечно рады. А ведь есть еще которые на комете. У периферия понаехали гады, фонтанов игрой восхищаясь в экстазе, облепят мухами водяное чудо. А чем восхищаться? Народу как грязи, а сортир один и далеко отсюда. За 2 часа этой жуткой пытки лишь единожды посмеялся, глядя, как служителям вымачиваются до нитки на шутихи заграничные дяди. А в общем-то там совсем не до смеха. Много пыли и много шума. Лично я оттуда уехал гораздо быстрее, чем думал. Не жду похвал за стихотворение это я. Скорее узрят во мне привереду. Но в воскресенье туда не советую, да и сам не поеду. Жаль, что на Багамах я ни разу не был. Там растут бананы, там синеет небо. Стройные дикарки цвета шоколада. Солнце шпарит жарко, и звенят цикады. Там прибой играет силой океана. Франты, попугаи, длинные лианы. Там растут бананы, там синеет небо. Жаль, что на Багамах я ни разу не был. На стену лег устало малиновый закат. И в комнате все стало, как много лет назад. Из времени тумана декабрьский день возник. Уютный скрип дивана и запах старых книг. В тяжелых пыльных шторах, висевших здесь тогда, неведомого шорох растаял без следа. Людей, ушедших лица, минутной грусти тень, попытка зацепиться за тот давнишний. Город серый, город мрачный, нервный и неоднозначный. Как обрывки странных снов, двор-колодец
стук шагов, в отдалении замирает визг последнего трамвая, и помойные коты шествуют без суеты. Чудный морок белой ночи подсказать мне что-то хочет. Гонит из дому туда, где в каналах спит вода, где гудок буксирный стонет, где разводят мост ладони, а сгустившийся туман явь мешает и обман. И подобно смутной тени, без дорог и направлений, в полусне, полубреду, я по городу бреду. Все. Третий час. Кругом затишье. Огромный город словно вымер. Рождаются четверостишья. Их завтра назовут моими. Печально провожают фары тот день, что безвозвратно прожит. И прячет снег следы той пары, что друг без друга жить не может. Пора глухая листопада коснулась и моей души. Мне никуда спешить не надо. Грущу в трехкомнатной тиши. На сердце бесконечный вечер. Я сам себе ни друг, ни враг. Молчу, сижу, ссутулив плечи, и впитываю полумрак. Существование на грани, и смех не тот, и стать не та. Прозрачная тоска в стакане и пустота. И пустота. В той комнате, где мы когда-то жили, и где нас больше никогда не будет, уже давно живут совсем чужие и нам совсем неведомые люди. В той комнате давно другая мебель, другие книги, запахи и звуки, и смотрит сквозь окно другое небо, и открывают дверь другие руки. От нас там не осталось даже пыли, ни нашего восхода, ни заката. В той комнате, где мы когда-то жили. В той комнате, где жили мы когда-то. Как в ограде во славном во Питере, так на острове Новосильевском цельну ночь сидел добрый молодец, да и думал он думку горькую, думку горькую, безотрадную, об России, об нашей матушке, о судьбе ее исковерканной, о природе ее загубленной. Так и думал час, а затем другой, а на третий час хряснул по столу кулаком своим твердокаменным, а после чего рёк такие слова. Аль не я сказал, добрый молодец, за Россию теперь стоять должен, аль не мне ее от врага спасать, аль не мне ли быть ей заступником? И изрекши гордо такие слова, порешил немедленно спать идти, ибо шел уже
пятый час утра, а врагов видно не было. На столе свеча горит, ночь определен. Ветер с лесом говорит, шепчется влюбленно. В свете призрачном луны речка серебрится, спят медведи и слоны, только мне не спится. Со щербиной стакан, два пакета гречки, недочитанный виан догорает в печке, самодельная кровать, как прокруста ложе. Водки я решил не брать, и сглупил, похоже. Комары и скукота, маюсь ошалелый. Обстановка еще та, дача, блин, горел. Пишу письмо в Тбилиси брату. В стихах блистательных поселив, живу без денег, скучновато, болезни рот перекосили, болею дома, надоело, уколы, иглотерапия, муз-мих зудит совсем заело, а может тетки все такие? Гуляю в лыжной шапке, жарко, опять же теткина идея, купила Анке для подарка, а я ношу ее, потею. Я начал картину. Два серых мазка. Асфальт и унылая лужа. В душе шевелится большая тоска и вылезти хочет наружу. То высунет лапку из правой ноздри, то пяткой заденет трахею. И я, перенесший когда-то неврит, ее удержать не сумею. Когда же меня измотает в конец и вырвется тварь на свободу, наступит, товарищи, полный капец всему человечьему роду. Но чтоб не случилась такая беда и казус такой неприличный, друзья и приятели, будьте всегда со мною предельно тактичны. На балконе на 9-м этаже я стою январским утром в неглиже. На душе моей покой и благодать. Если кто меня увидит, наплевать. Я бы вышла вообще без неглижа, но погода слишком, знаете, свежа. Лео Ткемаладзе, талантливая в силу своей краткости и гениальная по причине своей простоты. Я часто пью, но я не пьяница. Мне просто водка очень нравится. Всеми позабытый, мрачными ночами, ни хмельной, ни сытый, мучаюсь зубами. Звери спят и птицы, рыбы дремлют тоже, только мне не спится, только я встревожен, мрачен и недужен, ни румян, ни красен. Никому не нужен, оттого несчастье. А снаружи слякоть, лужи
как заливы. Хочется заплакать до того тоскливо. Кушать неохота. Спать не засыпаю. Хочется чего-то, а чего? Не знаю. Как мне безотрадно. Как себя мне жалко. Чем заняться? Ладно. Напишу страдалку. Я удовлетворен. Глаза горят. Окончен мною труд фундаментальный. И пусть кричат хвосту, пусть говорят, спокоен будет дух мой гениальный. Да будет моя слава высока, под массою ее не дрогнут плечи, не зная подлых галов языка. На русский перевел я их наречие. И я осознаю, я полиглот, и что талантлив я без всякой меры, мой дух теперь на критику плюет. Я осознал, что критика — химера. Кончаю. Право страшно перечесть. Эй, люди, вам бы все от счастья охать. Слагайте песни, гимны в мою честь. Я к вам пришел. Я новая эпоха. Эх, раз, еще раз. Веселая, суицидная. Грязь и слякоть за окном. Мысли только об одном. Если это вот весна, то послать бы ее на. Я не нужен никому. Накурил, сижу в дыму. Есть веревка, есть петля. А не дождетесь, суки, бля. В сборнике Лео «Не снился сон» много ироничных стихотворений. Вот одно из них, для себя я его называю «На смерть поэта». Погиб поэт на ровном месте, а был вчера еще живой. Отравленный сосиской в тесте, поник гордой головой. Глупее не найти причины, он чувство лиры пробуждал, но ел шаверму и хычины, через это дуба дал. Приходят гении нечасто, а гибнут все во свете лет. Съел, занемог и склеил ласты. Мир праху твоему, поэт. Это стихотворение навело у меня такие строки. Сюжет тут сделать бы попроще, и для поэта меньше риска, когда б не тесте он, а тещи скормил зловещую сосиску. Полив ее томатной пастой, пусть красок больше будет в трупе. А чтоб стараться не напрасно, запить бы дал стаканчик юппи. Ах, мои ночи так тихи, и с каждым днем короче. Мне хочется писать стихи лирические очень. Жаль, муза каждый день пьяна, и с синяком под глазом, увы, гулящая она, блудливая зараза. Вчера вот тоже напилась, шепнула пару строчек, а после бряк и морды в грязь, а фразы все из точек. Такой не отдашь печать, не куртуазно это. Итог приходится молчать. Нет, мне не быть поэтом. Разлюбезные подружки, кроме вас все в жизни тлен. Ваши прелести, как пушки, заставляют сдаться в плен. Не до дна я вами выпит, необузданный, как гун. Чуя вас, штанину дыбит, шаловливый мой скакун.
Цвет у неба третий день. Смесь чахотки с мелом. Я в депрессии, мне лень заниматься делом. Капли бьются о стекло, ставят перед фактом. Сколько жизни утекло, все без толку как-то. Книжка, трубка и диван, жить на дне стакана. Сутки пью, а все не пьян, самому, блин, странно. Лезет в голову фигня, выход предлагает. Суицид не для меня, завтра дурь растает. Как по льдине чуть скользя, дальше зашагаю. Что ищу, сказать нельзя, что найду, не знаю. Жизнь паскуда, как всегда, в стороне смеется. Хоть и гнусно, господа, дальше жить придется. Ночь. Соседи бездарные суки, вдохновения лишили меня. Издают они разные звуки, не хватило им целого дня. Кто-то воду спустил в унитазе, кто-то в люльке качает дитя. Кто-то слился с женою в экстазе, жопой в стенку мою колотя. У поэта душа аневризма, вот и пьет он от горя вино. Так доводит до алкоголизма. Бездуховно это говно. Изнываю от жары. Нет нигде прохлады. Налетели комары. И кусают гады. Кто-то где-то наверху изменил природу, и от этого так ху нашему народу. Но я верю, в ноябре выпадут осадки, и не будет нам так хре и фиго, ребятки. Мы бухали с Музой и Пегасом. Янка плавно перешла в скандал. Я назвал Пегаса пидорасом, Музу проституткой обозвал. И они в долгу не оставались. Заявили, что мой дар фигня. Просто, блин, в натуре издевались. Стали пародировать меня. Я мужик большой, отнюдь не слабый. В общем, я Пегаса отлупил. Музу бить не стал, поскольку баба. Баб ни разу в жизни я не бил. Ржал Пегас, стучал об стол копытом. Муза вся рыдала на софе. Нехрен было доводить пита, озабливо, ежели под шофе. Доел мне этот конь педальный. Разревелся Мерин, мать дети. Я ушел, покачиваясь, в спальню, Музу прихватившую по пути. А потом я долго спал, покуда телефон меня не разбудил. Музу уже вымыла посуду, и Пегас за водку сходил. Восхищало буйство красок. Телефон потренькал и затих. Мы опять сидели до рассвета и соображали на троих. Может, мысль моя и странновата, только то, что я сейчас читал, мне, делясь крупицами таланта, Леот Кемаладзе завещал. Только муза спать со мной не хочет и посуду вымыть не спешит.
Глупый Мерин с бодуна гогочет и за водкой тоже не бежит. Лео отлупил его не слабо. Только я ведь Лео по плечо. Может, все же отметелить бабу, чтоб не возникало, если что. Талантливая в силу своей краткости и гениальная в силу своей простоты. Я часто пью, но я не пьяница. Мне просто водка очень нравится. Нам по большому счету безразлично, что нас лишили функции столичной. И я бы не сказал, что мы жалеем, что думы нет у нас и мавзолея. Да, нет у нас Кремля и нет царь Пушки, зато у нас убит Дантесом Пушкин. И лишь у нас, припав к Неве устами, блюют под разведенными мостами. Зато у нас есть ростры на колоннах, под ними пьют бомжи одеколоннах и отползают в клумбу помочиться. Ведь Петербург – культурная столица. Да, нет у нас Кремля, и нет царь Пушки, зато у нас убит Дантесом Пушкин. Пусть на Неве живем, а не на Сене, повесился у нас Сергей Есенин. Да что Есенин, Федор Достоевский вперед ногами здесь измерил Невский. А если бы не выбрал быт московский, у нас бы застрелился Маяковский. Сколько в этом городе усохло, повесилось, разбилось и утопло. Уверен твердо я, что для мужчины нет в мире места лучше для кончины. Сегодня я хочу прочитать стихотворение Лео, которое мне очень нравится. Оно без названия, но я назвала бы его сеструхой. Я как-то слышал краем уха начало одного стиха. «Не забывай меня, сеструха». А мысль ей была неплоха. Ну что ж, не забывай, сеструха, во имя Господа Отца и Сына и Святого Духа, поэта, длинного юнца. Жужжит мыслишка, словно муха, что залетела невзначай. Не забывай меня, сеструха, хотя бы в мыслях посещай. Где снег лежит белее пуха, какой чужой холодный край. Здесь я один, прошу, сеструха, хоть ты меня не забывай. Куда б не занесла житуха, какую б не открыла дверь, всегда с тобой. Ты, мой братуха, тебя нельзя забыть, поверь. Не исчезай, не исчезай, во мне ты вовек, во мне ты вовек. Не исчезай на какие-то полчаса, вернешься ты вновь через тысячу лет, но все горит, твоя
свеча не исчезает, не исчезает. Из жизни моей, из жизни моей. Не исчезай сгоряча или невзначай. Исчезнут все, только ты не из их числа. Будь из всех исключением, не исчезай.